наколхозила. Это называется из говна и палок. Если бы моя такое наколхозила, я б ее разбирать заставил. Эх, женщина, идите на кухню лучше. Из говна и веток. Понятно, не себе же. У меня бы рука не поднялась сделать такое свинство арендаторам. Зачем этот колхоз? Не надо из говна и бумаги строить, вот и все. Не подпускайте баб на стройку. Рукожопая экономистка. Прямыми руками надо делать. Если не умеешь, не лезь. Версай, Терзак! Не то!